Так, сегодня воскресенье, мы решили выгулять нашу лодочку. Первый раз в этом году. Какое-то апреля, не знаю число. Вот едет Пит, с ним Герат. Вот они тут готовят веревки. Взяли удочки, надеются поймать рыбу. Лена пошла в магазин. И мы в паблике стоим в ожидании. Ну, вот так. Сейчас к нам должна присоединиться Яна. Вот идет наша кормилица из магазина. Мы встретили какое-то странное... Да, сейчас.